Добрый день, друзьяки! Значит, сегодня мы попробуем найти искру для первого запуска. Поставил CDI и зажигание. Но трошки раскидал проводку. Сейчас с что мы начнем. В общем, підсоняється комутатор. Я не знаю, він робочий чи не робочий. Ось провод крайній нижній, це з катушки зажигання оттуда з генератора. Це глушилка верхня ось. Провода на масу йдуть. Два. Цей на катушку зажигання, цей на датчик. берем провод с катушкой зажигания, вот он, подключаем его на цей провод. Так, дальше на цей массовый провод надо соединить с массой. Тут я сделал отдельный провод, такой масса. Короче, будем его соединять сейчас. Это у нас масса на массу Так, дальше. Дальше у нас идет провод. Так, это какой-то здоровый провод. А с реле регулятора масса. идет на нижний. Там, подожди. Четвертый нижний. Так четвертый нижний. Это масса. Массу. Дальше. Минусовый провод катушка зажигания на одну из клем на любую. Тоже на массу. Так что тут у нас довольно богатенько массы. трошки разобрались с проводами. Дальше белый провод с генератора. Он идет на реле регулятор на второй нижний слева контакт. А желтый провод с генератора, это свет, идет на реле регулятор, третий сверху, справа. И один контакт получается идет на зарядку аккумулятора. Так, ну вроді би так, мені треба його цей провод, мабуть, зготовити. Який піде на зарядку акумулятора. Так, щось ми ще раз перепровіримо все. Ну вроді так. аккумулятора. Так для этого нам потребуется еще один проводок. Я такой длинненький сделаем. що обереться лишнє Тут саме головне, щоб заміряти. Загибаємо провод. Так, знайти мамку. Їх стільки не покупаєш, їх ніколи не вистачає. писали в комментах не можешь купить обжимку ну вот купил на заряд аккумулятора я просто подключу для того, чтобы потом перепроверить, и напряжения напряжение регулятора так, хорошо опять же, с карбюратора обогатитель нужно поднять для этого надо сюда поставить. Как-то так. че не хочет. Хорошо, и поднимаем обогатитель. Вот так. Значит, что дальше? Дальше нам надо поставить трос. Опять же, выписав трос газа. это один есть, но решил взять. Новенький. Трос самый дешевый. Китайский за 70 гривен. Брам на проме. Можете спокойно заказывать. Я оплачивал промоплатой. И все хорошо получилось. Так, вот Кевин На вид. Ну, по крайней мере, вин новенький. Так, сейчас откроем. Вот эту штукенцию и что у нас Это не к нам. Его заправить сюда. Так, пружиночка аккуратно. Сейчас надо сумку поднять. Сейчас ми попробуємо затянуть. Тільки я не знаю якою стороною вона затягується. Ой, пше ломать! Спасибо значит, у нас что-то тут все так печальненько, я вообще не пойму ни хрена. Уже взяло сержуй, я ж промывал его. Так, видимо, она вот так стоит. Я даже не знаю, с какой стороны она. Так, наверное. Скорее всего, что так. Может и нет. Тогда она не пойдет сюда. Вот система бляха муха. Дело в том, что оно на рули, там же ползунковая ручка. И на рули тоже оно не пройдет туда. Там тоже вот такой трос нужен. Вот такая головка маленькая. ладно, нам пока это для эксперимента. Хай пока так. Будет. Хорошо, пока остановимся таким образом и всю вот заслонку захватим то дело вот так. надо попасть ну, кажется получилось. только задрочка я вообще охереваю блин. так мы пробуем закручивать что у нас Это вроде что-то закручивается сейчас сниму воздухон. Подивлюсь, что там оно показывает. Будет пока так С этим надо будет разбираться Нам сейчас важно посмотреть, есть ли искра Возможно мешая ограничитель. В принципе, сейчас снимаем колпачки, снимаем свечи и будем давиться, если у нас какая-нибудь искра. Мне видно было. Покажи что-нибудь, чи кажется, всем-всем откройся. Мой. Как бы вам показать? Сейчас я вам покажу. видно, да? Увеличив трохи. Сейчас я выключу свет. Возможно, будет не видно ни хрена. Но, по крайней мере... Сейчас я заводю. один и второй есть есть у нас искра и это классно Можем бензинчику налить трохи. Ради прикола дернуть. Что оно покажет. все что у нас подойдет, чтобы закрутить свечи наберем немного бензина надо 100 грамм вынуть в сами цилиндры хоть капельку Это так экспериментальный вариант. Я пока ни в чем не уверен. Это так снимаю, чтобы вам понять, куда надо двигаться. Если ничего не будет получаться, дело в том, что тут я буду менять потом свечи, шукать может лучше. что-то не так з ними. Все возможно. Варіантом множество. Опять же зажигання як виставляти. Те же саме. Возможно надо трошки підрегулювати його. Я всегда сомневаюсь в конечном успехе успехе. Что я делаю? Что-то мне надо уже вириться. Так, поставим шланочку. Закачаем. Может, чтось не получится? его знает. Попадал он от и хоть что-нибудь. У нас же не получится. Ну вроде бы. Как, что спешло? Сейчас попробуем. Пихне, пихне, не пихне, значит, не пихне. Боже, поможи. Есть дело. Холодный же. пеня задняя дырвалась. Ну, сука. Надо подварить. В общем так. Підварюк крепеж, Не ожидал я, что он уодируется. Вроде хорошо заварив. Ну как вот, бачим, двиг живой. И это классно. Вот она. Значит, я их Крепеж тут планочка и проворыв. Хорошо у нас, сука, взяла, дервалась. красная вовремя. Но тут, конечно, сыла, блядь. В общем, короче, все сделаю. Буду пробувати потім заводить. До нових зустрічей, кто був за мною спасибо. Переглядаю інше моє відео. Всім всего найкращого.